Изначально это зрелище вызывало у Алины лишь умиление. Каждое утро по дороге на работу она видела одну и ту же картину. Под раскидистым кленом на тихой улице бездомная кошка, обняв лапой маленького щенка, казалось, нежно опекала его. Первые несколько дней женщина просто останавливалась на мгновение, чтобы полюбоваться этой милой сценой. Однако постепенно ее восхищение стало сменяться тревогой. Присмотревшись внимательнее, она начала замечать тревожные детали. Кошка никогда не выглядела расслабленной, ее поза напоминала скорее защитную стойку, чем нежные объятия, а во взгляде читалась постоянная настороженность. В одно воскресное утро, когда улицы были особенно пустынны, Алина решилась на смелый шаг. Медленно приближаясь к животным, она заговорила ласковым, убаюкивающим голосом: «Привет, красавица, я не причиню вам зла». Но реакция кошки оказалась мгновенной и пугающей. Она вскочила, выгнула спину и издала низкое, угрожающее рычание, прикрывая своим телом щенка. Именно в этот момент Алина разглядела ужасающую правду. Малыш лежал совершенно безучастно, больной и неспособный самостоятельно передвигаться, веки были покрыты гнойной коростой, а все тело усыпано клещами. Сердце Алины сжалось от осознания. Щенок был серьезно болен и умирал. Действовать нужно было немедленно. Сообразив, что кошку можно отвлечь едой, женщина побежала в ближайший магазин. Дрожащими руками она схватила первые попавшиеся банки с тунцом, судорожно расплатилась и помчалась обратно, мысленно умоляя, чтобы животные не исчезли. Вернувшись, она застала ту же душераздирающую картину. Кошка продолжала вылизывать щенка, будто пытаясь исцелить его своим языком. Расставив консервы на безопасном расстоянии, Алина затаилась. Поначалу кошка лишь настороженно обнюхивала воздух, но голод взял верх, она робко подошла к угощению. В этот решающий момент Алина стремительно, но предельно осторожно подхватила щенка и бросилась бежать. То, что последовало дальше, напоминало самый настоящий кошмар. Разъяренная кошка пустилась в погоню, царапая ноги Алины острыми когтями и издавая пронзительные крики. Щенок в ее руках был удивительно легким, его прерывистое дыхание становилось все более хриплым. Осознание, что все ветеринарные клиники закрыты в воскресенье, вызывало приступы паники. Единственной надеждой оставался центр контроля за животными. Бег по оживленным улицам превратился в сущее испытание. Алина то и дело натыкалась на неторопливых прохожих, один раз споткнулась о торчащий столб и упала, инстинктивно прикрывая щенка собственным телом. Поднявшись с окровавленными коленями, она с ужасом обнаружила, что щенок выскользнул из ее рук и исчез в толпе. Отчаянные поиски увенчались успехом лишь благодаря помощи случайного прохожего по имени Денис. Объединив усилия, они обнаружили малыша под припаркованной машиной, дрожащего, напуганного, но живого. Однако теперь кошка стояла над ним как настоящий телохранитель, и все попытки приблизиться вызывали у нее приступы ярости. Когда на место прибыли сотрудники службы спасения животных, Алина уговорила их попробовать гуманный подход вместо стандартных инструментов. Разложив дорожку из лакомств, они стали ждать. Минуты тянулись мучительно медленно. Медленно щенок направился к обочине, привлеченный запахом еды. Кошка, умная и осторожная, наблюдала, но не последовала за человеком, почувствовав его замысел. Алина, затаив дыхание, наблюдала, как щенок, ободренный голодом, отодвинулся от охранявшей его кошки и направился в безопасное место. Когда щенок доел последние кусочки еды, Алина осторожно подобрала его. Он слегка дрожал в ее руках, измученный, но, наконец, в безопасности. Она осторожно положила его на заднее сиденье фургона службы контроля за животными,
укрыв мягким одеялом, чтобы по дороге в больницу ему было удобно. Сердце Алины разрывалось от желания остаться со щенком и проводить его до больницы, но сотрудники службы контроля за животными объяснили, что она не сможет поехать. Она дала им свой номер телефона. «Пожалуйста, сообщайте мне о любых новостях», — взмолилась она, и глаза ее заблестели от слез, когда двери фургона закрылись. Оставшись наедине с кошкой, она просидела на тротуаре несколько часов, постепенно завоевывая доверие животного. Сначала та лишь украдкой доедала оставшуюся еду, потом позволила себя погладить, а вскоре громкое мурлыканье наполнило тихую улицу. Этот момент стал переломным. Из защитницы Фурии кошка превратилась в нуждающееся в ласке существо. В этот момент Алина поняла, что не может оставить животное на улице. Мягко уговаривая и ласково разговаривая, она повела кошку к своему дому, беспокоясь о том, как отреагирует ее собственная кошка. Однако знакомство прошло неожиданно спокойно. Обе кошки проявили друг к другу полное равнодушие, словно давно жили вместе. Алина организовала для нового питомца временное убежище прямо за своей дверью, постелив мягкое одеяло и поставив миску с водой. Кошка, казалось, была вполне довольна таким решением и вскоре устроилась на своей новой лежанке. Утром раздался звонок из службы спасения животных. Новости были одновременно и обнадеживающими, и тревожными. Щенок, получивший имя Барон, выжил, но находился в тяжелом состоянии из-за отравления. Ему требовался временный дом для длительной реабилитации. Не раздумывая, Алина согласилась взять щенка под свою опеку. Она немедленно отправилась в зоомагазин, где тщательно подобрала все необходимое для больного щенка: специальный корм, удобную лежанку, лекарства. Вернувшись домой, она обустроила гостевую комнату, превратив ее в уютный лазарет. Когда щенка привезли, произошло удивительное. Кошка по имени Лада, как будто почувствовала своего подопечного, уверенно вошла в дом следом за ним. Видя эту неоспоримую связь, Алина поняла, что не может разлучить животных, и оставила обоих. Последующие недели стали временем заботы и лечения. Барон постепенно поправлялся под внимательным присмотром Алины, а домашняя кошка Муся с любопытством наблюдала за новыми жильцами. Когда щенок полностью выздоровел, Алина осторожно познакомила всех питомцев. После непродолжительного периода настороженности животные начали мирно жить, а вскоре и вовсе подружились. Так, пройдя через тревоги, отчаяние и надежду, Алина обрела не просто питомцев, а настоящую семью, где каждый, пройдя через испытания, обрел свой дом и безграничную преданность. Их история стала живым доказательством того, что сострадание и терпение способны превратить трагедию в историю счастливого спасения. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До новых встреч!